Красивый угловой камин, большой, тяжелый, из МДФ. Столешница с необычным рисунком в виде ромба. Портал золоченый. Сам очаг с пультом управления. Работает от пульта, но есть ручное управление. Здесь находится под решеточкой. Это имитация пламени, подсветка. Здесь включение на обогрев и термостат. Значит, подсветку можно сделать, убрать почти полностью. Будут гореть, видно только дрова в темноте. Можно также дрова затемнить, не выключится совсем. Подсветку задней стенки. Регулируем здесь. В темноте очень ярко светит. Можно подсветку убрать.